Эту тему более детально обсудим с нашим гостем. Приветствуем с нами на связи Дмитрий Снегирев, военно-политический аналитик. Дмитрий, рады видеть и Украине. слава Украине. Героям слава. Спасибо за приглашение. Да, Всегда вам рады, Дмитрий. Но хотел бы, знаете, от вас получить в таком определенном обзорном режиме вашу оценку того, что сейчас происходит на фронте, ну и с учетом вот этой информации, которую мы предоставили по поводу разговора Сырского, с командующим силами НАТО в США, в Европе и Африке, господином Донахью, по поводу того, что были сорваны вот эти осенние, точнее, осенние летние наступательные планы российских оккупантов. Да, летняя кампания российских оккупантов в моменте продвижения вглубь украинской территории создания так называемых буферных зон а глубиной продвижения до 20 километров в Харьковской, Сумской и Днепропетровских областях оказалась неосуществимой. Благодаря усилиям сил обороны Украины максимальное продвижение российских оккупантов в Сумской области на данный момент составляет не более 4 километров. Более того, за последний период силы обороны Украины провели ряд успешных контратак и было деоккупировано два очередных населенных пункта. Речь идет о Константиновке и Новоконстантиновке. Более того, на Сумском направлении силы обороны Украины на данный момент перехватили тактическую инициативу и, соответственно, продвигается в глупо оккупированных районах Украины с целью выхода на административные границы, так называемую госграницу между Украиной и Российской Федерацией. Как видим, планы российских оккупантов в моменте создания буферной зоны в Сумской области полностью провалились. Причем речь идет о том, что это признали и сами оккупанты. А именно с Курского и Сумского направления на данный момент передислоцируются наиболее способные подразделения российских оккупационных войск на Покровское и Допорожское направление. А это и есть свидетельство того, что оккупанты четко понимают, что дальнейших перспектив продвижения вглубь украинской территории Сумской области нет. Аналогичная ситуация в Харьковской области, где планы оккупантов в моменте создания широкой так называемой буферной зоны от Милове до Купенска и далее на Волчанск полностью провалились. Все заявления российской стороны о значительном контроле оккупационных войск над Купенском оказались не более чем информационно-психологической операцией. Аналогичная ситуация с информацией по поводу так называемой операции «Труба-3.0». Как оказалось, силы обороны Украины подорвали три подземных ветки. Они на данный момент затуплены, а выход из одной четвертой контролируется силами обороны Украины. Максимальное продвижение оккупантов это непосредственно на окраинах купенска причем следует отметить, что бои на окраинах Купенска и создание так называемой серой зоны это секрет Полишинеля. Это уже не первый месяц. Как видимо, здесь тактических успехов оккупантов нет. Зато по на покровском направлении украинские войска провели успешные контратаки. В районе Доброполя освобождено 7 населенных пунктов и по данным руководителя украинского генштаба Сырского продвижение вглубь оккупированной территории составила до 7 километров. До оккупированного порядка до 160 квадратных километров. Потери оккупантов это 2500 личного состава. Причем примечательно, что и уничтожено более 20 единиц тяжелой бронетехники. Большое количество российских оккупантов пополнило и так называемый обменный фонд. На самом Покровском направлении деоккупированные населенные пункты новоэкономично и удачно, что сняло с повестки дня вопрос возможности организации оперативного окружения сил обороны Украины на данном направлении. Поэтому, как видим, планы российского командования, а речь идет не только о летней кампании, но и, соответственно, в первую очередь, политическая составляющая создания так называемой буферной зоны полностью провалились. Аналогичная ситуация на запорожском направлении. Несмотря на передислокацию оперативных резервов, а это и, соответственно, подразделение 76-й воздушно-десантной дивизии с Курского направления и 7-й воздушно-десантной дивизии с Херсонского направления, на данный момент ситуация стабильна. Есть тяжелые бои в районе Степногорска, где оккупанты пытаются прорвать оборону силы обороны Украины. Но опять-таки, за август месяц Степногорск был деоккупирован украинскими вооруженными силами, что значительно усилило тактические положения наших защитников. Следует отметить, что последнюю неделю в западных СМИ активно вбрасывается информация о возможности российского наступления на Херсонском направлении. Данная информация не отвечает действительности. Отмечу, что это не первое появление подобной информации. А цель ее отвлечения оперативных резервов а украинского генштаба с основного направления наступления российских оккупационных войск, а это Донецкое направление. Поэтому, как видим, ситуация а, на линии фронта говорит о том, что... А, именно дальнейшего продвижения вглубь украинской территории и выполнения хотя бы тактического уровня задач, так называемая специальная военная операция, а именно выхода на админ границы Донецкой области нет. И именно этот фактор и позволил украинской стороне продемонстрировать Соединенным Штатам соответственно стабилизацию ситуации на линии фронта и дальнейшие возможности сил обороны Украины не только в активной обороне, ну и, соответственно, в контрнаступлении. А именно данные, сукупность данных факторов и позволила говорить о том, что это было ключевым а, моментом, который позволил сменить риторику американского президента. Я напомню, Трамп говорил о том, что силы обороны Украины успешно контратакует, более того, заявил о возможности именно военным путем возврата оккупированных территорий Украины. Это весьма примечательно. Виталий, ну не могу с вами обойти вот одни из последних новостей, которые к нам поступают. Но и в частности речь идет о том, что морские дроны атаковали порт в Туапсе в Краснодарском крае России. Очевидцы сообщают о мощных взрывах. ПВО безуспешно пыталась поразить надводные беспилотники, атаковавшие нефтепогрузочный пирс. Дроны также остановили работу двух крупных нефтепортов России, сообщает агентство Bloomberg. Речь идет о ключевых терминалах возле Новороссийска. Вместе эти два терминала экспортируют более 2 миллионов баррелей нефти в сутки из России и Казахстана. Но также стоит отметить, что дроны также атаковали одно из крупных предприятий нефтехимического комплекса, принадлежащего «Газпрому» в Башкирии, как там «Нефтехим Салават», соответственно, понятное дело, в каких сферах задействованы подобные предприятия, снабжающие российский ВПК необходимым энергоресурсом или же топливом. Дмитрий, а что мы вот, знаете, вот наблюдаем по сути в этом каждодневном режиме, когда видим то «там», Фиксируются хлопки, то здесь, то в целом, с этим, знаете, скажем, эм, таким выносом нефтегазовых и энергетических инфраструктурных объектов на территории Российской Федерации. А уже есть последствия. Министерство финансов России предложило законопроект о повышении ставки налога на добавленную стоимость. Это НДС. Причем, заметьте, с 20 до 22 процентов. О чем это говорит? Это говорит о том, что в казне Российской Федерации не хватает, соответственно, средств для финансирования активного характера боевых действий в Украине. Причем сама российская сторона отмечает, что средства, которые принесет повышение НДС, будут предназначены для обеспечения финансирования обороны и безопасности. Вот вам и ярчайшее подтверждение успешных атак беспилотников сил обороны Украины, Главного управления разведки Министерства обороны Украины и сил специальных операций. Напомню, в Российской Федерации до исторического минимума упал экспорт горюче-смазочных материалов. Именно благодаря успешным атакам украинских беспилотников по портовой инфраструктуре. Причем отмечу, атакуется не только портовая инфраструктура и, соответственно, предприятие ВПК. Удары наносятся и по ключевым логистическим объектам на территории страны оккупанта. И не исключением стал и, соответственно, сегодняшний день. Беспилотники Главного управления разведки Министерства обороны Украины в очередной раз нанесли удары по законным военным целям на территории временно оккупированного Крыма. Речь идет об уничтожении двух транспортных самолетов Ан-26 и вражеской радиолокационной станции надводной обстановки и береговой РЛС МР-10М1. Причем сегодня дроны атаковали очередное химическое предприятие, задействовано как раз в моменте производства взрывчатых материалов. Речь идет об атаке украинских беспилотников на химическое предприятие в Белореческом районе Краснодарского края. Ну и для полноты картины стоит отметить, что сегодня и хакеры Главного управления разведки Министерства обороны Украины положили систему мгновенных платежей Российской Федерации. Убытки российской стороны оцениваются от 30 до 50 миллионов долларов. Как видим, сукупность данных свидетельствует о том, что украинское разведсообщество нащупало хилесовую пяту российской военной составляющая, а именно речь идет о комплексных ударах по НПЗ, которые снижают возможности Российской Федерации финансировать боевые действия в Украине. Речь идет о ударах по законных военных объектах, в первую очередь предприятиях военно-промышленного комплекса, ну и соответственно комплексные удары по законным военным целям на территории как Российской Федерации, так и временно оккупированных территориях Украины. Причем речь идет, еще раз подчеркну, о системной работе. Мы каждый день фактически слышим об успешных операциях сил специальных операций Главного управления разведки Министерства обороны Украины, сил беспилотных систем. Дмитрий, это хорошее слово, которое вы отметили. Да? Я думаю, что на нем стоит нам и в дальнейшем акцентировать внимание. Системный подход практически в каждодневном режиме. Спасибо вам за разговор. Дмитрий, благодарю. Всегда вам рады в эфире телеканала Freedom. Дмитрий Снегирев, военно-политический аналитик, был с нами на прямой связи.